Контроль качества продукции, а также безопасность и техническое состояние оборудования не может осуществляться без неразрушающего контроля. Специалисты по неразрушающему контролю относятся к группе профессий, которые зарубежные и отечественные надзорные органы и заказчики услуг по неразрушающему контролю предъявляют повышенные требования. Три основных фактора лежат в основе потенциала Южмаша, как активного участника международного космического рынка. Мощный производственный потенциал многопрофильного характера. Южмаш – единственное предприятие в Украине, освоившее серийный выпуск жидкостно-реактивных двигателей и надежных ракетоносителей. Наличие уникальных и современных технологий – механической, термической, химической обработок узлов и деталей. При производстве агрегатов шасси из высокопрочных титановых сплавов и стали на ЮМЗ впервые в мировой практике стали применять метод газотермического бронзирования. Квалифицированный персонал с опытом участия в передовых международных проектах. Южмаш – предприятие полного цикла. Применяемые технологии охватывают многие отраслевые производства металлообрабатывающую, металлургическую, кузнечно-штамповочную, инструментальную, литейную, сварочную, химическую, сборочную и испытательную. На заводе успешно внедряется современная автоматизированная система управления производством, позволяющая эффективно решать вопросы организации подготовки производства, изготовления и поставки готовой продукции в установленные сроки. На базе современных информационных технологий внедрено модернизированное оборудование. На производстве осуществляется пятикоординатная обработка сложнопрофильных деталей. Все операции выполняются с предельной точностью по управляющим программам, составленным на основе математических моделей деталей. Автоматизированный участок станков с числовым программным управлением позволяет даже при самых высоких режимах обработки внутренней стенки корпуса ракетно-носителя добиваться высокой частоты и точности вафельной структуры для повышения прочности и облегчения веса изделия. Южмаш использует технологию контактной стыковой сварки конструкций из алюминиевых сплавов нестандартных размеров, толщин и поперечных сечений. На производственном объединении отработана высокопроизводительная кузнечно-штамповочная технология. Южмаш располагает единственной в СНГ печью, титановые заготовки в которой разогреваются до 800 градусов по Цельсию.